С передачи, главное, посмотри, чтобы снято было. Renault Logan Custom M, 2017 год, Renault Logan 2. Стук из двигателя. Вот, слушаем стук. Заводи, Гриш. Дай газку чуть-чуть. Все, хватит. О, еще приводной ремень, похоже, тоже звуки издает. А говорят, мне недавно меняли. Что меняли, непонятно, конечно. Странная ситуация. Вот такие вот дела.